Всем привет! Мы продолжаем добавлять эффекты на нашу страницу. В этом видео мы научимся добавлять звуковые эффекты на страницу. Вначале мы добавим и настроим нужен нам текст. Затем мы заменим отдельные символы. В конце добавим обводку к тексту. Начнем с первого фрейма. Чтобы добавить текст, используем инструмент текст. В настройках инструмента выберем подходящий для звуков шрифт. Я выберу шрифт Jolly Lodger Cyrillic. Теперь введем нужную нам фразу. Для лучшего эффекта я решил добавить вопросительный знак. Выделив текст, можно менять его параметры уже после создания. Увеличим немного размер шрифта и передвинем на нужное место. Чтобы дальше редактировать текст, растрируем слой, как мы сделали со спидлайнами. Теперь можно выделять каждый символ отдельно и переместить его на нужное место, а также изменить размер при помощи изученных нами инструментов выделения и трансформирования. Чтобы текст не сливался с фоном, добавим к нему обводку. Сделать это можно в параметрах слоя. Здесь можно добавить обводку ко всему содержимому слоя. Настроим белый цвет и толщину обводки 15 пикселей. Для следующего звука я использовал Shift Anime Ace, часто использующегося в манге для создания текста. При создании следующего звука я использовал шрифт Badaboom. Выставим белый цвет шрифта и черный цвет обводки. Обводку можно добавить и до растеризации слоя. Растрируем слой и изменим символы, как делали ранее. В конце можно добавить дополнительную обводку. В
итоге мы добавили на страницу звуковые эффекты, и в следующем видео приступим к добавлению тона.